В эфире новости, студия Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. 4 года колонии за превышение полномочий. В Якутском городском суде завершилось громкое дело. 10 тысяч медицинских масок. Очередная партия гуманитарной помощи поступила в Вилюйский район из Китая. В Мирном возобновил занятия парашютный клуб «Феникс». Экс-заммэра Якутска Василия Гоголева приговорили к 4 годам колонии общего режима. По информации прокуратуры Якутии, бывший сотрудник городской администрации использовал руководителей 2 организаций для давления на владельца коммерческой компании. Таким образом, он незаконно хотел получить права на квартиры в строящемся доме. Сумма ущерба, причиненная строительной фирме в результате данных незаконных действий, составила свыше 165 миллионов рублей. По результатам рассмотрения уголовного дела суд, с учетом мнения государственного обвинителя, приговорил подсудимого к 4 годам лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии общего режима. Осужденный был взят под стражу в зале суда. В настоящее время приговор суда в законную силу не вступил и может быть обжалован сторонами. В отношении 2 руководителей фирм предварительное расследование завершено. В настоящее время идет ознакомление с материалами уголовного дела. Ситуация с лесными пожарами в Момском районе остается напряженной. По словам главы района Ивана Павлова, распространению пламени способствует жара и сухая трава. В районе стоит смог от лесных пожаров. Уже отменены 3 авиарейса из Якутска. Вертолет с водосливным устройством поработал на пожарах рядом с селами Бор, Сосы и Хану. Сегодня из-за дыма он пока не вылетел на тушение. Сейчас работы идут усиленное маневрирование малых групп за контролем этой кромки минерализованной полосы. Местами возникают мелкие очаги, и группы тушат их. Вот. Значит, очень засушливая погода, ветер резко меняется, поэтому в любой момент возгораться может еще силой новый пожар. Поэтому мы сегодня не снимаем режим ЧС, мы сидим наготове. В селе Сватай Среднеколымского района огнеборцы тушат сразу 2 лесных пожара. Первый в километре от населенного пункта, второй с другой стороны села в 2 километрах. Еще один пожар появился в 5 километрах от села Эбях. Причина – порывистый ветер. Сейчас в Среднеколымском районе ожидают вертолет для дополнительной переброски дистоплива и материальных средств, в том числе пожарных рукавов, ранцевых огнетушителей в села, где рядом есть пожары. 44 новых случаев заражения COVID-19 выявили в Якутии за сутки, 35 заболевших в Якутске. Также новые случаи зарегистрированы в Ниренгринском, Верхоянском, Тампонском, Устьянском и Хангаласском районах. Между тем, 10 тысяч медицинских масок поступило в Вилюйский район из китайского Дацина. Стоит отметить, что это не первая партия гуманитарной помощи из Китая. С апреля по июль в район доставили 135 тысяч одноразовых масок, более 14 тысяч респираторов класса N95, а также защитные костюмы и дезинфицирующие средства. Гуманитарную помощь получили и в ряде других районах Якутии – Верхневилюйском и Нюрбинском. В связи с эпидемической ситуацией в мире, пандемии COVID-19, в наш Вилюйский район поступила гуманитарная помощь с города Дацин, провинции Хайлунцзянь. От имени вилюйчан, от имени администрации муниципального района Вилюйский район мы благодарим наших партнеров за оказанную помощь. И эти медицинские маски будут распределены по нашим школам к 1 сентября. Курс иппотерапии проходят воспитанники республиканской школы-интерната в Якутске. Это стало возможным благодаря выигранному гранту президента России на сумму 1 миллион 700 тысяч рублей. Занятия начались с 1 июня и продлятся до конца октября. Как правило, у детей со слабым зрением нарушена координация движений. Именно это и исправляет верховая езда.
Иппотерапия показана детям от 7 до 14 лет. Во время занятий они выполняют вместе с тренером различные упражнения, наклоны туловищем и махи руками. Суть метода заключается в том, что температура лошади на 2 градуса выше тела человека, тем самым происходит разогревание мышц и их массаж. Родители видят изменения уже после первого занятия. Очень тебе нравится с лошадкой заниматься? Да, пациент хороший. Мне очень нравится кататься. Буду делать зарядку вот так. В парке современных и древних животных недавно произошло пополнение. Теперь, кроме скульптур динозавров и чучел бизонов, волков и кабанов, посетители могут увидеть огромного гиганта Питека, африканского льва и гордость парка – роботизированного мамонта. С новинками парка знакомит Александр Хавренко. Рык тираннозавра и рев мамонта – первое, что слышат посетители этого небольшого парка. На участке своего частного дома Александр Файзель воссоздает в скульптурах доисторических обитателей планеты. Последними новинками парка стал огромный гигантопитек, чучело африканского льва и новая гордость – роботизированный мамонт. Да, мамонт как бы появился у меня в начале зимы. Делал я его именно к фестивалю косторезов. И механизмы, которые я изначально задал, то есть это чтобы он ходил, двигался там головой, мотал там все такое, кричал. Не все были скажем, сделаны. Все это чуть позже, может быть, конечно, я это делаю. То есть он будет еще ходить, может, или мотать ногами там, хотя бы, по крайней мере. Пока он действует от ручных рычагов. Конструкция такова, что можно залезть в него и пошевелить. В период пандемии гостей в парке было немного, но сейчас, когда ограничения постепенно снимают, каждый день сюда приезжают десятки посетителей и с удовольствием гуляют среди динозавров. Я сам хотел в свое время отучиться на палеонтолога, поэтому давняя мечта помогает мне, допустим, создавать их более совершенно и анатомически правильно. Это, допустим, благодаря своим знаниям уже, которые я черпаю, естественно, из литературы, раньше это было, сейчас интернет, фильмы, которые меня всегда вдохновляли и вдохновляют до сих пор. На создание одной фигуры у Александра уходит в среднем неделя. Сейчас владелец парка динозавров трудится над новыми экспонатами. И, возможно, уже через пару недель посетителей ждет встреча с новым доисторическим монстром. Александр Хавренко, Илья Сыромятников, Якутск. Эстонские любители винтажных автомобилей отметили полувековой юбилей марки «Лада». Первые копейки завод в Тольятти произвел весной 1970 года. В субботу около 200 машин разных лет выпуска съехались в городке Варбузе, рассказывает Сергей Берец. Бытует такая шутка: как удвоить стоимость автомобиля «Лада» – залить полный бак бензина. Однако совсем недавно, с исторической точки зрения, машины, украшенные эмблемой с ладьей, были желанным и недешевым приобретением для многих граждан бывшего Советского Союза. Жители Эстонии не являлись в этом смысле исключением. И сегодня в балтийской стране, входящей в НАТО и Европейский Союз, остается немало поклонников марки. Арно Аньер – владелец целого автопарка. У меня в жизни их много было. И сейчас у меня дома 7 «Жигулей», все разные модели. С 01 до 07. Все есть. Я люблю эти машины. Такое же чувство питает к продукции АвтоВАЗа Рейн Эспенберг. Его аппарат совместил в себе свойства многих собратьев. Собрано из всех разных моделей «Лада». 6 копейки, арматура, шестерки, сиденье семерки, бампер семерки, двигатель Ниваска 1.7 инжекторный. Так что так все куски ладовские. В субботу хозяева «Лад» и «Жигулей» собрались на фестиваль и парад, организованный Эстонским дорожным музеем в Арбузе. Планировалось участие примерно 100 машин. Приехали не менее 200. Как говорит менеджер музея по маркетингу Канни Каласту, 15 лет назад «Лады» занимали первое место по популярности в Эстонии. Сейчас это скорее объекты коллекционирования. Люди продолжают заниматься их тюнингом, но по большей части в гаражах. На дорогах их можно увидеть уже нечасто. Нынешний праздник с автопробегом был посвящен 50-летнему юбилею марки. Завод в Тольятти начал производство копеек в 1970 году.
Один экземпляр не обязательно является аналогом другого. Какие-то машины остаются на ходу при относительно небольших затратах труда, времени и денег. Другие приходится дольше ремонтировать, чем ездить на них. Хорошая новость для любителей острых ощущений и экстремальных видов спорта. Работу возобновил парашютный клуб «Феникс». В больших городах прыжки с парашютом удовольствие дорогое. А вот сколько стоит свободный полет в Мирном и чему еще учат в местном клубе? Помимо прыжков, расскажет Анна Брянская. Пчелка развивается на ветру, страх на лице сменяет радость. И вот инструктор отпускает руки, и ты летишь, словно птица. Под тобой 800 метров. Полет, как правило, длится не больше 3 минут, но и они кажутся вечностью. Такое свидание с небом могут устроить в Мирнинском парашютном клубе «Феникс». Он, как и многие другие организации, приостанавливал работу из-за пандемии с марта. Месяц назад снова встали в строй. 2 раза в неделю группа парашютистов тренируется на учебном полигоне. Инструкторы отмечают, для каждого человека время подготовки к первому полету требуется разное. Кто-то воспринимает быстрее, приобретает навыки определенные, кто-то нет. Кому-то для поддержания этих навыков надо прийти раз в месяц, кому-то надо ходить 3 раза в месяц. Сколько же стоит такое экстремальное удовольствие? В России стоимость самостоятельного прыжка 2000 рублей, полет с инструктором в 2 раза дороже. В Мирнинском клубе все финансирование зависит от грантов. Например, в прошлом году «Феникс» получил президентский грант. Проект, который представили члены клуба, назывался «Военно-патриотическое воспитание и подготовка молодежи Мирнинского района к службе в вооруженных силах». За этот проект местные парашютисты получили почти 950 тысяч. На эти деньги клуб обновил запасные и тренировочные парашюты, а также экипировку. Поэтому для мирнинцев занятия и прыжки в клубе бесплатны. Нужно только 1 раз в год заплатить членский взнос – 1000 рублей. Вообще парашютный спорт, конечно, дорогой. Даже экипировка та же. Вот если приехать даже куда-то на дроп-зону, прыжковую зону куда-то, все нужно арендовать. В том числе комбинезон, там, шапки, то есть эти шлемы, обувь, перчатки, там, парашютное снаряжение, все. Оно стоит, конечно, дорого стоит. В «Фениксе» всегда большое внимание уделяют военно-патриотическому воспитанию, лекции об истории парашютного спорта, о войсках, в которых сегодня не обходятся без прыжков с парашютом, читают в МРТК. Правда, в летний период сделали перерыв. А пока на учебном полигоне молодые парашютисты набивают руку на укладку купола, чтобы совершить заветный прыжок. Анна Брянская, Кирилл Шолохов, телеканал «Алмазный край». К этой минуте у меня пока вся информация. Еще больше новостей на наших официальных сайтах yak24.ru и nvk-online.ru. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. Оставайтесь с нами.